Часів програма Наголос Генеральна прокуратура почала процедуру заочного засудження проти колишнього першого віце-прем'єр-міністра Сергія Арбузова, колишнього міністра охорони здоров'я Раїси Богатарьової та її співучасника Олександра Сташченка. Водночас, нещодавно, величезний унітаз встановили під Верховною Радою активісти. В нього злили кримінальні справи найвідоміших посадовців корупціонерів. Є лише показові затримання на камеру, нагадують Нітингарі, але ж ніхто з корупціонерів, ані попередньої влади, ані нинішньої за грати не сім сьогодні. Ми поговоримо про діяльність та бездіяльність ГПУ та її очільника Віктора Шокіна. Як на роботу генпрокуратури впливають політичні інтереси чиновників? Гість нашої програми політолог, директор центру третій сектор Андрій Золотарю. Вечір добрий Добрий вечір. Ну, власне по. Справам попередників говорили ще з часів Майдану. але якось так вийшло, що активізувалися тільки зараз. Чому на вашу думку? Ну, собственно, в ділах так званих попередників завжди був піар аспект. Тобто наказували, стрілочників і весь этот процес носив такий публічно показательний характер. Но там, де присутствує піар, ну, нет місця серйозному об'єктивному розслідування. Потому случився вот казус. Клюевым, который показательно ушел за кордон. Я от бабушки ушел, я от дедушки ушел. Ну, собственно, и поэтому, опираясь вот на социологические данные, текущие социологические данные, очевидно, то, что в обществе есть запрос на наказание виновных, но уже не предшественников нынешней власти, а на то, чтобы нынешняя власть наказывала мерзавцев из своих рядов. Если этого не будет сделано, то, боюсь, уже осенью мы увидим по рейтингам и по результатам нынешней власти, они будут для нее весьма огорчительными. Это таки пиар-ходы, так? Да, потому а что постановочные аресты в прямом эфире, поверьте, ну так, абсолютно верно президент говорил о, цитировал Ликван Ю, для того, чтобы бороться с коррупцией, надо посадить трех своих друзей. Но ни, ни друзья, ни враги, собственно, те, кто занимались коррупцией на макроуровне, не, не сели. А коррупция, собственно, коррупция в Украине, это не доктор, как пытаются убедить, в том, что основные коррупционеры это врачи, которые берет бутылку коньяка там за э, операцию, а коррупция это э, она сидит в Верховной Раде, она сидит в, в кабинете министров. Это когда э, ворочаются миллиарды и миллиарды уходят э, мимо э, мимо казны, уходят в приватные карманы. Уй, увы, э, сколько бы там э, не пытался под патриотической франшизой укрыться наш премьер, и в нынешнем кабмине осталась коррупция. И эта коррупция на миллиарды. И тем более оно гнусно смотрится, то, что это все происходит на фоне крови, на фоне войны. Это просто уже мародерство. Но пока э, люди видят, о то, том, что реальных виновников коррупции не наказывают, то ну и, соответственно, люди делают выводы, и это отражается в рейтингах доверия власти. По-дальшему рейтинг все Если не будет действительно реальных и эффективных мер, не показушных, потому что э, люди уже чувствуют фейк, вот, постановочные вот эти моменты. Если не будет реальной борьбы, причем наверху, Наверху, то uh, это нікого не убедить наказання стрілочников. мало зараз говориться про те, що буде відставка пана Шокіна. Про це говорили і представники радикальної партії. На вашу думку, чи можливий такий сценарій для пана Шокіна, як для Наливайченка? Ну, давайте по порядку. Ну, собственно, ще в понеділок э, ну от ряд формагент, э, в тому числі зарубіжних, які інтересувалися, як э, далі буде розвиватися конфлікт. Я спрогнозірував, що э, наливайченко як э, возмутитель спокойствия будет вибрано за борт. Президентом. Ну, Собственно, может быть, не столь жестко, но, скажем так, будет пас по, по горизонтали, там, допустим, служу внешней разведки или куда-то еще, но э он уйдет с, с поставленного ВСБУ. И спустя некоторое время уйдет и шоки. Но э причина здесь другая очевидно состояние здоровья генерального прокурора. Но э это произойдет, я думаю, не, не в ближайшую неделю, но чуть подольше. Мы за так, поговорим зараз и про пана Налывайченко в процесс Згадали, власне, Вин ведь от від запропонованных посад и сказал, что у политику. Ну, собственно, началась игра на публику. Ну, что у нас делают? Когда тебе дают коленом под зад, ну надо изобразить из себя борца с коррупцией э, и начать политическую карьеру. Что, собственно говоря, и делает э, сегодня на Ливанчика. Но, собственно, оценивает эту фигуру, у меня к ней достаточно однозначное отношение. Во-первых, это ХГБшник, в худшем смысле этого слова. То есть человек, который прекрасно умеет втереться к вам в доверие. Но, э, как говорится, за чтобы оно вас не обманывало, это не означает, что он говорит то, что он думает. А думать он может совершенно противоположно. Отсюда постоянная двойная бухгалтерия. Не будем забывать, это выпускник Андроповского института. А бывших там не бывает. А Во-вторых, ну, собственно, это протеже олигархов. Не будем забывать господин Хорошковский, миллиардер, оказался в кресле заместителя председателя СБУ именно по протекции Наливайченко. Во-вторых, ну, если мы посмотрим бухгалтерскую ведомость, в которой расписывался Наливайченко, который ни одного дня не был бизнесменом, мы посмотрим его 320-метровый дом по Киевом, то мы увидим, что ну, э, за э, вот этот казенный кошт такой домик не отстроишь. Очевидно, ну, о э, э, кристальной чистоте рук, ну, холодное сердце, ч, э, да, горячее сердце, чистые руки, холодная голова, это не Анна А что можно сказать, конкуренцию на президентских выборах? Э, ну, прошу? как знать, в, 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 вполне возможно, если э, Вашингтонский обком сделал ставку на эту лошадку, то э, все может быть серьезно. Однако... Э, куда пойдет Наливаченко, безусловно, Наливаченко будет претендовать на роль э, такого лидера правых сил, то есть э, правее от центра. Ну, тут э, ему конкуренцию может составить там, Дмитрий Ярош, но ну, уже почти э, списанный в политутиль Технебок. Но, как мне представляется, ну, я бы относился к э, вот этой э, политической перспективе Наливаченко серьезно, потому что за ним стоят достаточно влиятельные и серьезные силы. И очевидно, э, просто так на этот шаг он бы не пошел. Хотя, вот в этом конфликте, вот этот момент, э, ну, который не украшает главу спецслужбы, когда он обвинил э, Даниленко, и, ну, э, понятно, что это не огнец, и э, посидишь э, на должности замгенпрокурора, и у тебя рога вырастут, и хвост. Но э, Даниленко по роду своей компетенции не мог закрыть это дело БРСМ «Нафты». Это мог сделать только... Кто, тот, кто курировал процесс. Шокин. Э, поэтому, ну, это, что простительно журналисту или мне, как эксперту, могу перепутать, то это не простительно главу, спи, главе спецслужбы. Слишком много было показушности, пи, пиар-эффекта, ну и э, постоянная говорящая голова СБУ, Маркиан Лубкивский, ну, это, ну, собственно, э, пропагандист, но это не, э, скажем так, не, не эксперт, не, не специалист в этой сфере. Это показывает то, что деятельность господина Наливайченко во многом имела э, пиар, э, скажем так, занятий занимался больше пропагандой, нежели, скорее, реальным делом. Про обгоня нового начальника СБУ говорят, что это будет в липне. На вашу думку, кто это, возможно, будет и кого он представляет ему а... чьи интересы? Ну, пока все говорит о том, что будет генерал Грицак. Как человек, который достаточно близко связан с президентом, которому президент доверяет. И ну, не будем забывать о том, что у президента доминирующая, скажем так, мотивация в кадровых назначениях, это личный комфорт, персональный комфорт. Насколько комфортно для него это кандидатура? Кандидатура Грицака для него комфортна абсолютно. И, скорее всего, этот генерал возглавит СБУ. О нем достаточно неплохие отзывы, все-таки позитивные перевешивают негативные. Так, если просуммировали баланс, в отличие от его однофамильца, которого связывают вот с вот этой коррупционной системой с печатанием паспортов, прочих документов, ну, другом. Очевидно, если это назначение состоится, то президент серьезно усилит свою э, в силовом плане усилит свою президентскую вертикаль. Понятно, что это многих встревожит, но э, надо отдать должное Во всяком случае, вот в перетягивании каната, в выяснении, кто в украинском доме главный, пока переигрывает президент. В принципе, СБУ да. историю ГПО, когда учебниками его стал президентской. Да, и это все понятно, это работает на усиление института президента. Ну, это украинская традиция, когда все идут на выборы президента, все говорят о том, что надо уменьшить президентский полномочий ограничить их, но как только садятся в кресло, тут же начинают забирать, подгребать под себя. Как насколько вот в этих ведомствах зашит такой политический интерес чиновники? Безусловно, дело в том, что деньги и политика в любом силовом ведомстве, ну, собственно, по-моему, их только атомной бомбой можно вытравить из наших силовых структур. Там присутствует, подчеркиваю, и политика, и деньги. Поскольку, ну, если говорить о вот залопомощной БРСМ-нафте, то... Там сплелись і интересы йог бизнес-конкурентов и счета поскольку эта компанія была связана з прежнім режимом і интересы е, крышевателя. Кришевателі нікуди не исчезли, поскольку любой серйозний системний бізнес в Україні потребує е, е, силового прикриття. то есть прикриття в Генпрокуратуре, прикриття на рівні СБУ или МВД без этого большие деньги в Україні не делаються. Подалі продовжити процес зняття недоторканності з депутатів. как будут реагировать сами народные обранные на такую инициативу и кто может деваться у этом списку? Ну, понятно, народные избранники будут реагировать очень нервно на это. Собственно, мы видели даже когда Кучма пытался проводить подобное. Ну, единственный прецедент с Николаем Агафоновым, там уже Лазаренко постфактум своих не сдают. Это понятно. Э, э, люди будут аплодировать, потому что ну любая публичная порка, снятие неприкосновенности встречается на ура, потому что ну собственно депутатам завидуют, их не любят, но они превратились в такой э, источник, э, скажем, куда направляется негатив от недовольства властью. Хотя от рядового депутата они не, не так уже много зависят. Поэтому, э, собственно, вопрос, очевидно, депутатской неприкосновенности будет решен в ближайшие месяцы. Крайне неохотно для депутатов, но э, чем-то надо жертвовать. Очевидно, власть, собственно, эту жертву нашла. А из депутатов э, кого? Ну, собственно, э, назывались от фамилий, это будет по, по, такому принципу. Один депутат от ОПОБОКа, блока, один, допустим, кто-то из представителей правящей коалиции, но тот, тот, который шагает не в новую. Допустим, тот же Андрей Денисенко, которого тот же Наливайченко не так давно обвинял в достаточно серьезных преступлениях. Правда, сейчас а очевидно... А мы можем повторить вся история с паном Клюевым и Ну, опять же, все зависит от того, как их отцы-содержатели решат. То есть, решат сдать, очевидно, они не, никуда не убегут. Если отцы-содержатели решат, что надо, ну полезным будет, собственно говоря, чтобы увидели депутата за решеткой, подборные продолжительные аплодисменты, ну, тогда навряд ли удастся. Ну, Клюева, это же отдельная тема. Собственно, это больше, чем депутат. Это, ну, собственно, одни из самых богатых людей в Украине. Я думаю, у него были возможности, ну, если Для защиты привлекали экс директора ФБР Луиса Фри на минуточку, то скажем так, были наверняка и свои каналы ухода за границу и документы для того, чтобы легализоваться за кордоном. Ну, скажем так, в зависимости от масштаба. Із тех депутатов, кого называют дальше по списку, ну собственно говоря, таких сопоставимых с ним фигур практически нет. Власне, коли чиновники пришли до влады, вони обіцяли не только родственнику. Тисяч проти корупціонерів, але розслідувати справу Майданівців, розстрілів на Майдані, але так і якихось конкретних кроків не було зроблено, на вашу думку. Як це посприяло на самоспільство, як ми зробили? Ну, безусловно, це деморалізовує то общество, це підриває довір'я к власті. а об одній в обществе, это, и, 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 в що головне Між обществом і властю це довір'я. Якщо довір'я нет, ніяких реформ не вийде. Що б нам не розповіли про Європу, про, про реформи, це все буде в нее, если не будет доверия. Вопрос в другом. К сожалению, то, что происходит за последний год, толкает Украину в третий мир экономически. А раз нас толкает в третий мир экономически, то и политика у нас будет как в третьем мире. С эскадронами смерти, с политическими убийствами, с преследованиями инакомыслящих, ну и с коррупцией сопутствующей. Чудес не бывает. Ну, если в 91 году нам всем много и хорошо рассказывали, как через 10 лет мы будем жить как канадцы, через 2004 нам уже рассказывали, что через 10 лет украинцы будут жить как в Польше, то в 2015 году устами Михаила Саакашвили нам рассказывают, что через 20 лет украинцы будут жить как при Кович. А чи будут маніпулювати ее темы у своих предвыборчих кампаний? Нас наносят местами выборы. Конечно, конечно как, любой, как любая резонансная тема, она будет. Хотя, к местным выборам вопрос наказания убийц майдановцев и вообще хто кто стрелял и сотрудников МВД, и в майдановцев ну, осталось. Что, что, что это за, за снайпер, откуда И что... То есть э, по-прежнему -по все на уровне гипотезы, конспирологии. Хотя эта тема не относится к предмету местных выборов, но тем не менее на ней будут играть. Власне, с э, расследованием убийц майданцев у нас очень туго проходит процесс. А вот и с убийцами известного журналиста Олеся Бузаны как-то очень быстро вышло. Это также какие-то такие пиар Ну, э, собственно говоря, тут осмеливание. Э, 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 вот я обычно стараюсь опираться на факты, но тут, поскольку вот среди задержанных один баллотировался в народные депутаты от Украинской Национальной Ассамблеи, другой от Свободы, один участник АТО, по-моему, в батальоне Киев-2. Ну, тут классический случай, скорее всего, эти молодые люди представляли собой радикальных националистов, молодых радикальных националистов. А, ну, пусть родители понимают, что эта среда, вообще вот крайне правых, она, ну, скажем так, она э, курируется спецслужбами и провокаторов там как э, блох на собаке э, поэтому не исключено что э, вот э, этих ребят сыграли в темную то есть э, сначала сливают э, в открытый доступ адрес бузины ну, тем более, что объект, который, собственно, поведение которого было виктивным, то есть он сам провоцировал себя на роль жертвы. Затем появляются желающие, плавно подводят, а затем исполнителей тупо сливают. Мавр зробив своє діло, ну і можна і аплодисменти заслужити нашли убивць і, собственно, тим, хто думає не так, показати, що з ними може бути. Ну, власне, політолог говорить про те, що от така бездіяльність у розслідуванні справ Майдану втеє в посприяло вбивству. Пана, Конечно, за були... любое, любое, скажімо, преступлення без покарання, оно провокує другі преступлення. Пане Андрію, наш час завершився. Я дякую, що ви сьогодні були нашим гостем. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Даю гостем нашої програми був політолог Андрій Золотарьов. Залишайтеся на телеканале Гамма.